Назвать я звание, 2. должность. Я... Представьтесь, вы пожалуйста. Не обратились. Не я к вам обратился. Представьтесь, пожалуйста. Вы мне или нет? Представьтесь, пожалуйста. Вы, ко вы, ко не... вы не обязаны я Я не обязан вам ничего отвечать. МГИ 0224. Я вам не обязан сейчас ничего отвечать. Вы ведете со мной дело? Я говорю, вы меня спросили. Я спрашиваю. вы потому что Я вам еще раз повторяю. Я, не я гражданин Украины. Я не на ваши вопросы отвечать. Вот что случилось. Я вижу, что вы нарушили свои... Да. Вы Есть. не обязаны присаживать человека к себе в машине. Начальник, и вы можете на меня написать, где узнать, узнать мою фамилию Мешки. Э, э, э удостоверение, пожалуйста, можно посмотреть. Удостоверение да. показать. Ну вы же сотрудник милиции. Вы здесь сотрудник милиции. Да. Еще По первый, говорю, раз повторяю. По первому требованию гражданина Украины, статья 5 закона милиции. Сотрудник о, милиции считаете, должен представиться, назвать фамилию, имя, звание должность. Товарищ пешеход. Вы отказываетесь представиться? Еще раз, я вас не останавливал, это раз. Хватало, я вам не обращался. Не... А, а, вы сейчас со мной не ведете дело, да? Мы сейчас... Это вы сейчас со мной ведете дело. То есть Понимаете? вы со мной не говорите, при... да? Для... При обращении, обращении с трудниками Вы только что ко, гражданину... ко мне обратились, представьтесь, Украины. пожалуйста. Вы только что ко мне обратились, представьтесь, пожалуйста. По требованию по вот, случае, гражданина, инспектор должен назвать себя. Я требую, представьтесь, пожалуйста. Встаньте, вы хотите проводить фото видео встаньте просто в Представьтесь, пожалуйста. На бордюр можете встать проводить. Представьтесь, пожалуйста. Пожалуйста. Можете зацитувати статью 5 закона Украина милиции? Что она гласит? А я на екзамені? Или вы должностное лицо, которое мы проверять мы и знали? Если бы вы знали, то гражданом Украины является е Башкинцев Антон Сергеевич на посаде инспектора ДПС в воду з Злод ОСП No2 рота ДПС так, до 2017 -го года. А, вы не носите с собой удостоверение, да? Что что? Оно должно быть а это в... что? вы его спасли. А где написано, что должно у меня здесь? Оно будет всегда должно с вами. А где такое написано? При себе что вы должны. При, форме. при себе. Это Хорошо. вы знаете мои Значит... законы или что? Я все ваше вот, знаю. Смотрите, Кирилл Иван Владимирович. Я сам прочитаю. Перебываю на посаде инспектора ДПС в воду за обслуживание СП номер 2, роты ДПС ДИ. До Может, 16 -го года. Длину? Не, нормально. Так, нормально? Да. Все? Да. да. Можешь там все стать и проводить? Я буду стоять, где хочу. там забыли в машине. А я что, полез в машину? не ну вы что, смотрите? Шо? А что, нельзя вы смотреть? Стоять, просто здесь себе проводите. Себе иди, я иди, буду иди, стоять, где хоть пожалуйста, это вообще. Просьба? В автомобиле в автомобиле. Это просьба? Это просьба? это просьба. Я отклоняю вашу просьбу. Вы отклоняете? Да. Отклоняете? Да. А вы в Первомайске вообще не пуганы, да? да? Заяв не было на вас? А нужно счетчик ваш? Минус 454. Минус 454, спасибо такой такое? Гражданин вы сотрудник сотрудника милиции. Я да. несу службу с оружием. Это раз. Стоите сзади меня. А вы что, не адекват? Станьте, вы должны были приходить в психологу. Нет, я вам говорю, я сотрудник милиции. Я, меня я, есть, я гражданин уже, Украины. Вы стали сзади меня. Вам я, подходит? пожалуйста, я проходите там сверху. я так вам сказал. я же не запрещаю. Я Личная безопасность. Вы сами вы возле патрульного автомобиля ходите. Я же не знаю, кто вы, что вы. Станьте вот там себе, проводите себе. Я вам 200 раз сказал, Все, Все, я гражданин Украины. Вам этого мало? сообщить о каком-то правонарушении, сделать бы это заявление. Ну было правонарушение, вы, Может, поса... вам надо вы посадили понюхать Может, водителя. Вам надо вы его пригласили. Вы не имеете права. Распоряжение Ершова запрещено садить человека к себе в машину. Все. Я понял. Зафиксировали ну, вы, там, вы там, наше правонарушение? России, Что вы думаете, что, что неправомерно, что сделал? Есть, пожалуйста, вот милиция. Вы уже тоже там будете написаны. Если настоящая инстанция, если у нас руководство, пожалуйста, обращайтесь с вашим заявлением. Я обязательно обращаюсь. Если да. вам сейчас нужна помощь, к нам обратитесь, чем сможем, поможем, если это в нашей компетенции. У вас что-то случилось?